Ночью, после тяжкого дня, дровосек вернулся в свою избушку, чтобы отдохнуть. Разведя камин, он рухнул в тяжелое кожаное кресло. Вскоре, когда чай в кружке уже почти остыл, он задремал под потрескивание камина. Вдруг сквозь пламя из чугунной темноты камина начала вылезать жуткая фигура. Беззвучно, словно живой кошмар, изгибаясь, она проскользнула в комнату. Открыв глаза, мужчина собирался встать из кресла, но не смог. На его плечах лежали жуткие руки монстра за спиной.